Здорово, господа ютубчане. В общем, по фотографиям мы поняли, что за повреждение на этом кузове, поняли, что это за автомобиль, поняли, что это переворот, аккуратный переворот. В общем, были сначала подозрения на заднюю крышку. Вот. Ну, она нормально открывается, закрывается. Вот. Ну, просто просится регулировка. Здесь подрегулировать надо слегонца. Так по зазорам все нормально. Там был нюанс, но в общем надо будет все вытянуть и на место поставить. Надо вытянуть здесь. Вот эта часть немного пошла в салон. Вот в салон. Я имею в виду вниз в салон. Потому что вот этот вот заломчик я и мерил, и залом вот этот говорит об этом. Он тут, он здесь и вот здесь вот есть. Вот эта часть опущена. Вот. Точно так же и там, но та часть меньше опущена. С той стороны стекло лопнуло. Здесь стекло вообще не лопнуло, оно было целое. Ну все, давайте смотреть. Хочу показать работу.